Сегодня я первый раз в своей жизни буду снимать видео, сама не зная о чем. Знаете почему? Потому что родители мне решили заказать посылку. А что там внутри, я не догадываюсь. Но прежде чем я открою эту посылку, я передам обещанные приветы 3 моим подписчикам. Алена Куксина, тебе персональный привет от Алинки Мальвинки. Привет! Также хочу передать большой привет каналу Леди Нарожек. Лера, привет! Малика, тебе от меня тоже большой огромный привет. Привет! А вообще я решила открыть новую рубрику «Приветы, вопросы и ответы». Поэтому предлагаю вам задавать вопросы в комментариях, писать, кому передавать привет. И я буду снимать отдельное видео, отвечая на ваши вопросы. А сейчас мне не терпится открыть свою посылку. Давайте же скорее откроем. Я обожаю сюрпризы. Вот так. О. Мое любимое Play-Doh. Классик. Это первый наборчик Play-Doh. Так. Ой, как оно тут упаковано, чтобы я не раскрыла. Ого, такой большой, что даже в кадр не вылезает, наверное. Это сам пластилин Play-Doh. А это вот такая черепашка. Сначала я посмотрю, какой тут пластилин и какие баночки, а потом буду открывать черепашку. Здесь сзади показано даже, как лепить жабку. Ой, она такая тяжелая, эта коробка. Вот так она тут может открываться. Первая баночка — это розовый цвет. Вторая баночка — это голубой цвет. Третья баночка — красный цвет. Четвертая — оранжевый. Пятый — это какой-то темно-голубой, но они похожи. И вот такой темно-розовый. Сейчас я красный. О, их 6. Откроем вот эту баночку. Вот такой яркий пластилин. Я вообще в восторге, сколько у меня пластилина Play-Doh. Теперь давайте откроем черепашку. Тут на коробочке написано, что тут идет в наборе 2 цвета. Так, сейчас достанем нашу черепашку. Она такая масенькая. И вот такие 2 баночки. Вот такие баночки маленькие совсем. Для сравнения, вот такая и такая. А еще они разные. Это фиолетовая, это желтая. Сейчас посмотрим. Ладно. Ой, тут крышечка такая прикольная. Сколько тут мало Play-Doh. Я так понимаю, это миниатюрная фабрика, из которой можно делать всякие мини-фигурки и всяких животных. Давайте приступим лепить. Вот так раскрываем и вот туда запихиваем. Так, чтобы так туда вместилось. Вот так. И теперь медленно задавливаем.
лапша получается. Я думаю, все. Я взяла ножик. И теперь аккуратно вот так обрезаем. Такая лапша. Кстати, вот это Play-Doh, которое в маленьких баночках, чуть-чуть отличается от других Play-Doh. Теперь я почищу и выберу другую формочку. Какую еще фигурку выбрать? Думаю, треугольничек. Вот, я выбрала треугольник. Закладываем туда пластилин опять. И теперь задвигаем. Классик! Какое прикольное получилось, семейка. Ее, наверное, круто делать, когда много смешанных цветов. Тогда она получится, наверное, прикольно. Выбираю ромбик. Засовываю туда Play-Doh. Сейчас выдавливаю ромбик. Выдавливаю кружок. Фу, как мало. Колбаска получилась. Теперь у меня есть инструмент для того, чтобы украшать тортики и пирожные. Теперь выдавливаем сердечко. Самое сложное в этой черепашке – это чистка ее. Я почти уже вычистила, но это так сложно. Хочу другой цвет туда запустить, но не хочу смешивать. Поэтому надо это все. Беру другой цвет и делаю вот такую фигурку солнышка. А какой цвет вы сейчас узнаете. О, классик! Спасибо. Спасибо, черепашка, что такая добрая. Вот такую штучку нам черепашка дала. Все, теперь я буду делать фигурки. Рыбку я сделаю. Такой выбор сложный. Этим цветом. Теперь буду делать божью коровку. Это лягушка. Вот такая вот лягушка. Это улитка. Это, наверное, пчелка. Вот такие два замечательных наборчика мне прислали. Спасибо маме, папе и бабуле. Такая была маленькая посылка и столько много Play-Doh. Сейчас посчитаю, сколько. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Если тебе понравилась моя посылка, пиши в комментариях, ставь лайки и подписывайся на мой канал. Пока-пока!